Открой меня еще раз. Так в тебе же ничего нет. Но вдруг ты плохо посмотрел. Открой. Блин, ну ладно, еще разочек загляну. Да нет тут ничего. Открой меня. Да ну хватит, пожалуйста. Ты издеваешься надо мной, я же знаю, там ничего нету. Да ты открой, посмотри. Вдруг что завалялось. Да ладно, уговорил. Еще разочек. Ладно, во мне ничего нет, можешь не искать. И зачем я каждый раз это делаю?